Добрый день, дорогие друзья! С вами проект «Мы вам покажем», и сегодня мы вновь в гостях у Елены Олесовой. Елена, здравствуйте! Что мы сегодня будем показывать нашим зрителям? Добрый день! Сегодня я вам покажу, как шить двухсторонний фартук. Что нам понадобится? Нам нужны вафельная ткань двух оттенков. Это у меня с одной стороны синяя и с одной стороны белая будет. Репсовая лента и для декора тесьма. Двухсторонний фартук. Нам понадобится вафельная ткань длиной 1 метр. Ширина здесь 50 сантиметров, нам подойдет. И нужно отрезать 25 сантиметров для кармана. Еще будет кармашек, да? Вот как здесь на образце. Чертим линию. И вырезаем. Убираем кромки. Кромка — это край ткани. Сразу убираем. Так, карман у нас будет тоже двойной. Так, сверху у нас чуть-чуть высоковато, поэтому еще отрежем, да, 4 сантиметра. У нас на фартук осталось 75 сантиметров. Смотрим рисунок. Это нижняя часть будет. А верхнюю часть мы сразу вырезаем. Находим середину. Если здесь 50 сантиметров, то середина будет 25. Налево-направо откладываем по 11 сантиметров. В готовом виде будет ширина 20 сантиметров, добавляем 1 сантиметр. Поэтому всего будет 22 сантиметра. С каждой стороны или по 5 миллиметров? От середины 11 сантиметров налево, 11 сантиметров направо. Теперь фиксируем талию. Нужно определиться с высотой, да? Так. Например, здесь у нас в готовом виде 20 сантиметров будет над грудью. И отсюда до талии сколько у меня? 25, ну, от с половиной, наверное. Ага, 25. Если у нас 25, то добавляем тоже на шов 1 сантиметр. Тогда будет 26. Так, 26 отмечаем. Отсюда тоже 26. Отмечаем. И с той стороны 26. Чертим линию. Так, здесь тоже находим середину, 25. Отсюда наверх линия, что это середина. Теперь 11 сантиметров налево-направо, так же как и сверху. Соединяем. Теперь биссектриса примерно будет 7 сантиметров, то есть угол пополам, да? С этой стороны тоже 7 сантиметров. И формируем дугу примерно до середины. Вырезаем. Так.
Кромки убираем. Кромка — это край, плотный край ткани. Ровно по краю до кромки. И углы округляем. То есть, как и на вот этом образце, у нас будут закругленные углы. Вот. Это у нас выкройка. Ага, это выкройка. Теперь вырезаем точно такую же из другой ткани. Это может быть тоже вафля, может быть подкладочная ткань, если у вас будет односторонний фартук, может быть лен, какой-нибудь хлопок, да? Или тут уже проще, мы вырезаем просто по ней. По ней вырезаем, булавкой прикалываем, тоже кромку убираем, кромку не трогаем. Это край ткани. Булавкой везде прикалываем и вырезаем. С одной стороны у нас будут матрешки, с другой стороны цветочки. И по настроению, когда у вас настроение одеть матрешки, а когда цветочки. Они должны быть одинаковыми. Выглядит как более такой зимний вариант и такой более весенний. На 8 марта, да? И на Новый год. Этот фартук можно даже шить, могут шить даже дети. В каком возрасте можно уже начинать ребенка обучать шитью? С 12 лет, по идее, да, на машинке научить надо. А так, моя дочка 7 лет, даже с 5 научилась шить. Если вы вместе с ребенком, под присмотром ребенок, то можно даже и раньше. Соединяем карман по краю вот так на машинке. Прошиваем. Вокруг прошиваем, оставляем отверстие где-то вот здесь в середине. Отверстие для выворачивания. 7 сантиметров оставляем. Потом здесь пришиваем карман. И соберем фартук. Закрепку делаем обязательно. Вперед-назад. Углы вырезаем, не доходя до шва 1 миллиметр. Шов не видно. Примерно вот здесь. И выворачиваем. Поможете, да, мне выверну? Давайте. Вот отверстие. Так, а я подготовлю завязки. Это репсовая лента. По 50 сантиметров у нас будут верхние
2 штуки завязочки. 50, ну, можно со швом. 51, да? 51. И второе тоже так же. 51. Боковые завязочки будут вот такой длиной, вот кармашек получается. Длиной 90 сантиметров. 91 со швом. Так, карман нужно гладить. Так, хорошенько надо гладить. Углы отправить с помощью ножницы. Погладили хорошенько и декорируем карман с верхней стороны кружевом. Тянем за хвостики. Все. И пришиваем. Ровно находим середину. Середина 24. Находим середину фартука, середину кармана. Булавкой прикалываем. Оставляем здесь завязочку. На завязочку. И оттуда у нас примерно на этом уровне карман. 1 сантиметр вниз, 1 сантиметр вниз. И вот здесь строчим. Наверняка очень удобно, да, когда дома есть машинка, и если нужно что-то починить, подшить, например, длину брюк, да? У каждой хозяйки должна быть машинка. Как раньше, да? Да, но не у каждой есть, а хотелось бы. Ну, то есть, вот, например, у меня сын, и очень частенько вот, и вообще себе даже, да, вот кто ростом невелик, для них необходимая вещь. Если фигура нестандартная, чтобы длина же у нас какая, да, она идет стандартная на высоких, поэтому так, очень нужная вещь в доме. Вот такой карман у нас получился. Вот. Теперь лицом к лицу прикалываем 2 детали. Перед этим нужно отрезать полосочки от репсовой ленты. Верхние ленточки длиной 50 сантиметров прикалываем булавками
От края отходим 1-1,5 сантиметра. На шов оставляем. И вот здесь тоже. Сбоку тоже ленточки, длина 90 сантиметров. Сверху, от верха тоже 1,5-1 сантиметр вниз приколола. Оставляем внутрь все, закрываем и прикалываем булавками по кругу. Все внутри? Все внутри и соединяем. Ширина шва будет 1 сантиметр. Ориентируемся по краю лапки. Потом где-то оставим отверстие. Примерно здесь, да? Чтобы вывернуть. Вывернуть. 10 сантиметров оставила. Чтоб не забыть, нарисовала. Они одинаковые, поэтому все края должны совпасть. А что у вас любимое изделие? Вот, например, есть такое любимое изделие, которое вы шили себе, или, может быть, детям, или, может, мужу? Я летом шила себе этот кружевной хагычек. И этот хагычек мне очень нравится, с пайетками. Это национальная одежда якутская. На праздник, да? Это в тренде. Сейчас, да? Сейчас. Популярно. Популярно. Так, а так когда я снимаю онлайн мастер-классы, я шью своим. Себе я куртку шила, мужу тоже куртку шила. Шубку, эко-шубку шила. Как классно уметь шить. Нижнее белье, купальники. Вот нравится иногда что-то, ищешь, а найти не можешь. Как хорошо, если умеешь шить. Просто сшил, и у тебя есть эта вещь. Вот где у нас завязочки, нужно закрепку поставить, то есть туда-сюда шить. Вот таким образом, да, закрепка делается? Вперед-назад. Все булавки убрала, это останется внутри. Вон еще вот тут булавка. Снять? Ага, снять. Внимательно надо проверять, да? А то иногда я оставляю уже внутри булавки. Немножко опасно. Все, теперь выворачиваю. Углы тоже надо убрать.
перебираем. Делаем надсечки. То есть, где округленная часть, здесь надо делать насечки, не доходя до шва 1 миллиметр. Что они дают? Они, чтобы хорошенько вывернулось. Все. Чтобы при выворачивании они, наверное, там не создавали ненужный объем. Не стягивали. Это же круглое. Поэтому вырезаем. Так. Вот здесь тоже можно где-то округление, чтобы не мешали. И выворачиваю. Ой, какие красивые ленты. И хорошенько гладим тоже. Проглаживаем, да, изделие, чтобы окончательную форму придать. Соединяем отверстия, которые мы оставили для выворачивания, ручным стежком потайным. И сверху декорируем тесьмой. Вот здесь. При желании можно снизу тоже вот так пройтись кружево. А мы вот так оставим, да? Да. А с другой стороны, давайте еще покажем. Вот такая красивая сторона тоже. Так, вот здесь завязываем. Сперва с этой стороны покажем, да? Давайте. Очень красиво сочетаются ленты, да? С вот этим основным материалом. Так, здесь тоже можно было пришить карман, да, для удобства. Да, действительно, если остатки материала остаются, почему бы не сделать кармашек или тесьму вдоль. По краю именно, да? Можно внутри вот шва тесьму поставить. Такой очень красивый весенне-летний вариант. И И уже такой более зимний вариант, да? Гжель, да? Да, точно напоминает очень. Все, фартук готов. Мне кажется, такой фартук, не может не поднять настроение дома, да, особенно когда по кухне вот эти хлопоты домашние, но обязательно каждая хозяйка, мне кажется, должна иметь такой красивый, поднимающий настроение фартук. Ну, с вами был проект «Мы вам покажем». Мы с вами не прощаемся и увидимся в следующем выпуске.
До свидания.